Сегодня я хочу вернуться к некоторым вещам, которые немаловажны для нас с вами. Я хочу поговорить о ученике и учителе. Это не новая тема, я говорил уже об этом. Вот. Я повторю некоторые вещи, потому что мы люди, и для нашей души хорошо, когда нам повторяют, или мы повторяем некоторые истины. Таким образом, мы как бы можем помнить, или мы можем опять активно думать над этим, чтобы знать или искать, как с этим быть. Ученик и учителя. Прежде нежели я поделюсь или повторю некоторые истины вместе с вами, я хотел как бы понять некоторые вопросы. Не для того, чтобы вы ответили мне, но вы можете просто взять эти вопросы или рассуждения как пищу для размышления для себя. Как ты думаешь, за все эти годы, ну кто-то 2 года в Боге, кто-то 5, кто-то 10, за все эти годы ты чему-то конкретно научился у Бога? Не отвечайте мне. Это просто пища к размышлению. Не отвечайте мне. Чему-то действительно ты научился у Бога. За все эти годы можешь ли, если взял бы чистый лист и ручку или карандаш, мог бы писать с левой стороны то, чему ты не научился, и желаешь знать и учиться у Бога, а с правой стороны то, чему ты научился, и умеешь это творить или делать, и желаешь передать это другим. И таким образом, размышляя, мы можем как бы видеть, откуда мы шли, куда мы идем. Одна из наших проблем христиан – это то, что мы не очень любим знания. А если и любим знания, то мы любим знания по инерции, потому что мы привыкли и мы привыкаем слышать проповеди. Поэтому нам плохо и скучно, когда мы не слышим проповеди. Мы стремимся слышать учение или проповеди. Это как насыщает нас в то время, когда мы услышали. Потом проходит 2 недели, 3, мы забыли. Мы продолжаем еще слышать ряд проповедей и учения, и мы рады насыщаемся, и проходит месяцы, мы забыли. Итак, проблема здесь, что мы привыкаем слышать, и привыкаем забывать то, что мы слышали. Из 100 проповедей иногда это 5, 10 может быть, оставляет как бы это след или печать оставляет именно в нашей жизни. И к тому же из этих проповедей там могло быть 1 или 2 истины, которые мы помним и которые иногда мы можем перетворять в жизнь или совершать. Вот такой лист или бумага перед собой с карандашом в руках могли бы помочь нам. С левой стороны написали бы, чему мы не научились, чего мы не знаем и не можем даже притворять в жизнь. А с другой стороны, чего мы научились за эти годы, и насколько мы умеем это делать, и насколько мы даже готовы передать это другим. То есть, недостаточно знания. И вторая проблема у нас это то, что мы как бы стремимся к знанию, но в то же время не стремимся быть мастерами, чтобы притворять это знание в реальность.
Когда Господь Иисус был на земле, Он показал, что Он как бы, в кавычках говоря, сам учится или учился. Он говорит, я ничего не делаю, если прежде не увижу делающего Отца. Он говорит, я ничего не говорю, только то, что Отец говорит мне. То есть мы видим, что Он как ученик у своего Отца. То есть Иисус Христос, когда был в теле на земле, Он был учеником. Он был учеником у своего Отца. Иногда мы можем иметь родителей, которые нас ничему не учат. Иногда мы можем иметь родителей, которые учат нас, но мы не учимся, не хотим учиться у них. Это сегодняшнее поколение. А иногда мы родители, мы можем учить, но у нас нет детей или учеников, кого бы надо учить. И поэтому дело родителей, когда родители устают или перестают этим заниматься, это дело будет угасать, умирать, останавливаться. Потому что нет те, которые приняли бы мастерство. Итак, Иисус учился у Отца, Отец Бог есть и был учителем Иисуса. Поэтому Он говорит, я ничего не говорю, если только я это не услышу от Отца. Мое учение не мое, но мое учение пославшего меня. То есть Он учил меня, как Он научил, так и я говорю. Он научил меня, как я видел делающего Отца, так я и творю. Поэтому Иисус Христос, все, что Он говорил и делал, Он научился этому у Отца. Если Иисус, Господь, господствующий, который вечный, но чтобы прийти на территорию земли, чтобы служить в течение этих 3 лет, Он должен был быть учеником. И даже вы услышите, когда Он говорит, кто знает, когда все это закончится, и Бог закроет жизнь Вселенной. Он говорит, никто не знает, ни Сына, ни ангелов, только Отец. То есть Он показывает, что есть вещи, которые Отец ему еще не рассказал, когда Он был еще на земле. Это удивительно. Как Иисус может учиться у Отца, если Он всегда был в недре Отца? Отец и Сын суть едино. Как Он может еще учиться? Но когда Он говорит, мы понимаем, что хотя Он не говорит слово учиться, но все, что Он говорит, сходится к одному, что Он учился у Отца. То есть, когда Бог открывал эту эпоху времени, чтобы Иисус Христос, как Слово Божие, пришел на землю и стал человеком. Это была другая форма существования Иисуса. Он никогда до этого не жил в таком теле из праха и в такой планете Земли. Он всегда был Словом Божьим и Богом. Аминь. Но придя в эту земную жизнь, он стал человеком. И Бог должен быть, Отец учит его, как, будучи в этом теле, для него он как иностранец на этой земле. Как он должен жить, как он должен вести себя. Сынок, ты помнишь, что такое люди, которые мы с тобой сотворили. Когда ты будешь жить посреди них, ты должен научиться жить посреди них и научиться говорить с ними. Потому что вроде ты похож на них, но ты не они. И они не ты. Поэтому Бог научил Иисуса, что ему говорит и что делать. Поэтому Он говорит, как я вижу делающего Отца, я и творю. Мое учение не мое. Мое учение принадлежит кому? Пославшего меня. Как Отец мне говорит, так я и говорю. Как Отец мне говорит, так я и сужу. То есть Иисус учился. Если Иисус учился у Отца, чем более люди и чем более мы с тобой должны учиться.
Скажи учиться. Итак, маленькая беда здесь, что христиане не любят учиться. Что отличает, например, христиан или верующие, хорошие верующие в Бога, от плохих верующих? Ну, я имею в виду люди, которые верят в оккультизм и занимаются оккультизмом. Например, шаманы, например, спиритисты, например, экстрасенсы. Что отличает их от нас? Да, много отличий, но одно из отличий, особенно в духовном измерении, это то, что колдуны любят учиться. Мы читаем в Писании Деяния апостолов. Если меня папа не изменяет, то 19 главу. Когда апостолы Павел и своей команды были в одном городе, в Эфесе, и они там совершили 1-2-3 чуда, и город пришел в движение. И написано, что из занимающихся колдовством, чародейством, они после покаяния что делали? Выносили из своих домов что? Книг. Очень много. Видите? Это значит, что чтобы заниматься колдовством, они учились этому. У них были книги. Именно на основании книг они учились. Чтобы Иисус, будучи пророком от Бога, совершить свое служение, помочь народу Божьему войти в обетованную землю. Он должен был учиться. Мало того, что был первый класс учебы, когда он был рядом с Моисеем, он слышал, что говорит Моисей, он смотрел, что делает Моисей, он осязал, что творил Моисей. После этого Бог продолжает учить. Говорит, Моисей теперь нету, но я буду продолжать учить тебя. Он говорит, пусть книга сей не отходит от уст твоих. Вникай в эту книгу день и ночь, иначе не будешь иметь успех. То есть книга, те книги, которые Моисей написал, которые остались в руках их, именно это было путеводителем. И несмотря на то, что он имел мощное помазание, что он мог даже остановить солнце, он должен был прикован к этой книге, чтобы помазание работал, чтобы пророчество работало, чтобы он знал, как действовать. Поэтому и занимающиеся чародейством, они выносили после покаяния много книг. Эти книги и делали их успешными в чародействе. Сегодня у христиан есть книги. В центре всего этого есть главная книга, центральная книга. Это Библия. Читаем ли мы Библию на самом деле? Есть две формы чтения. Есть чтение, потому что нас вынудили читать. А есть чтение, когда мы читаем, чтобы учиться чему-то. Это значит, что после того, как мы учились или прочитали, мы начали смотреть в жизнь, и мы начали думать, как то, что я извлек из книги, чтобы притворить это в реальности жизни. А вот тут проблемы. Кроме того, что апостолы имели тоже книги и книгу. Петр говорит, апостол Павел говорит Тимофею, чтобы Тимофей читал, вникал в Писание. Он не сказал ему, чтобы он вникал в проповеди, но он сказал, вникал в Писание. То есть были Писания, которые должны быть читать, разбирать, там подчеркивать, вот, медитировать над этим, думать и притворять в жизнь. Кроме этого, у него был учитель, как его звали? Учитель Тимофей. Павел, который на основании Писания и на основании того, что он знал уже в Боге, продолжал что делать? Учить, наставлять его. А когда он был далеко, он продолжал учить его, писая ему
письма, которые мы читаем, послания. Так что мы, как христиане, должны любить учиться. Христианству учиться. А христианство – это не просто хождение в церковь. Христианство – это образ жизни и действия, дела. Поэтому Яков будет говорить: покажи мне твоя христианская вера, а я покажу тебе мои христианские дела. Так что мы читаем, так что мы слышим проповеди, так что мы что-то еще делаем, прежде всего, чтобы учиться. И когда мы учимся слышать, мы учимся видеть, и мы учимся что делать? Притворять это в реальность. Да? Поэтому сегодня я хочу чуть поговорить еще раз. Ученик и кто? Учителя. Ученик и учителя. Давайте откроем местописание, и мы прочтем Первое Царство, 28 главу. Я читаю с 15 стиха. Мы могли бы читать всю эту главу. Вы вспомните, потому что вы хорошо знаете эту главу. «И сказал Самуил Саулу: для чего ты тревожишь меня, чтобы я вышел? И отвечал Саул: тяжело мне очень. Филистимляне воюют против меня, а Бог отступил от меня и не отвечает мне более ни через пророков, ни во сне. Поэтому я вызвал тебя, чтобы ты научил меня, что мне делать». И сказал Самуил: для чего ты спрашиваешь меня, когда Господь отступил от тебя и сделался врагом твоим? Мы помним этот эпизод. Это когда жизнь Саула приближалась к концу. И мы читаем, что он сам свидетельствует, говорят, что я обращался к пророкам. Пророки от Бога мне не говорят. Я обращался к священникам. И через Урим и Тумим Бог мне не говорит. Я спал, молился и ожидал. Во сне Бог меня не учит. Поэтому я прихожу к тебе. Я использую любой путь, любые средства, чтобы войти опять в контакт с тобою, Самуил, чтобы ты мог учить меня, что мне делать. Саул – это помазанный царь. Царь, который Бог сказал: я выбрал этого человека, потому что народ мой ищет царя, я выбрал, помажь его. Конечно, прошло время, он оступился, и Бог начал удерживать свою помощь. Но помазание так оставалось на нем. Когда он говорит: я вызвал тебя, чтобы ты научил меня, что мне делать, слушай меня, пожалуйста. Эту фразу мы сможем найти до этого. Когда Самуил помазал Саула, сказал: иди в Галгал, жди 7 дней, 8 дней жди, когда я приду, и я научу тебя, что тебе делать. Вы заметили, к концу жизни теперь не Самуил говорит, а Саул. Я пришел к тебе, вызвал тебя, чтобы ты научил меня, что мне делать.
Это после того, как он прошел путь. Больше 20 лет он служил как царь. Много видел, делал разные выводы. Много побед Саул совершал. Конечно, были промахи. Но в конце концов, он приходит к пророку, чтобы пророк продолжал учить его. Когда он помазал его, сказал: иди, жди меня в Галгале. Когда я приду, я научу тебя. Самуил – это пророк, он не царь. Саул помазан теперь царем. И на него есть помазание, и Бог может даже говорить с ним. Потому что 3 человека или 3 статуса Бог использовал в том, чтобы говорить с ними. Это были пророки, цари и священники. Но Бог перестал говорить с ними не через царей, не через священников, не через пророков. И теперь он ищет того, кто благословил его от начала. Который вначале сказал эту фразу: жди меня в Галгале, я приду и научу тебя, как тебе быть. Хотя Самуил не является царем. Это другой офис. Это другое служение. Саул царь, это другой офис, это другое служение. Но Самуил говорит, что я буду учить тебя. Почему? Смотрите. Саул был первым помазанником царя от Бога над Израилем. Поскольку он был первым, значит, он не знал, как вести народ Божий как царь. Он мог знать, если он только будет смотреть на другие народы, которые жили вокруг них, амалекитяне, там, филистимляне, которые были цари, он мог бы учиться у этих царей. Бог не захотел это, потому что там по-другому они вели свой народ. А тут Бог хотел учить его от начала, чтобы он знал, будучи царем от Бога, как вести народ Божий. Может быть, политика у филистимляне были одни, у амалекитян другой, но Бог захотел, чтобы именно в своем народе, именно первый царь, который он помазал, чтобы он был научен Богом, как вести народ Божий. Поэтому, чтобы продолжать учить его, Бог соединил его с тем, кто и помазал его, Самуил. Поэтому сказал: я приду и буду учить тебя. Это значит, время от времени, слушайте меня, пожалуйста, он, будучи царем, должен был иметь учителя, который от Бога приходил бы к нему и говорил: в этом году сделай то, сделай то. И когда что-то бы он решал и не мог, он мог бы приходить к нему: как мне быть? И он мог бы сказать: делай то и делай то. И позже он был бы учеником, а Самуил оставался бы учителем. И тогда благодать Божия раскрывалась бы в жизнь и служение Саула. И Бог укоренил бы его царство до старости. Промах у Саула был именно в этом прежде всего. Он не понял, что поскольку он первый царь над народом, никто не проходил перед ним, чтобы передать ему опыт. Поэтому он должен был быть соединен с Самуилом, чтобы Самуил был его учителем. И первый раз, как он дал промах, потому что Самуил шел, но еще не приходил. И он ждал его, и народ начал пугаться. Скоро война будет в разгаре, враги нападут на нас, ты еще не приносишь жертву Богу, а мы все, не будем с тобой, мы боимся, они убегают. Он смотрит на гору, откуда спускается пророк, не спускается, не идет, что делать? Народ начал разбегаться. И он приносит жертву. И как только он закончил,
как назло. Пророк идет. Что я сделал? Ученик всегда должен ждать, что же подскажет ему учитель. Даже когда кажется, что поздно. Вот это самый первый промах, который Сауль совершил. Мы могли бы сказать: Господи, но он прав. Народ разбежался, враги начали нападать, но Самуил задержался. Когда вы прочитаете Библию, вы увидите, что Самуил часто задерживался. Потому что много труда, работы было у него. Мы точно не знаем его характер. Может быть, он не любил спешить. Может быть, он задерживался, что-то, может, опаздывал. Но Бог на это не смотрит. Бог смотрит не на то, как ведет себя учитель, а на то, как ведет себя ученик. Даже если Самуил задержался, может быть, и проспал. Сауль должен был что сделать? Ждать. Неважно, что произошло с Самуилом. Он должен был ждать. А если вообще Самуил и не пришел, в тот день Сауль не должен был принести жертву. И даже если враги начали нападать, он мог бы сказать: Господь, я не буду воевать, потому что пророк не приходит, меня не научили, я ничего не буду делать. И он мог даже убегать. И Бог даже оправдал его. Может быть, папа сказал: теперь остановись, я увидел свое смирение. Я умножаю на тебя помазание, теперь иди против филистимлян. То есть мы точно не знаем, как это было. Но Бог это видит. Слушайте меня, пожалуйста. Бог дает нам учителей. Каждый раз, когда Бог дает тебе дар, имея в виду, что в связи с этим даром Бог где-то предусмотрел для тебя учителя, который будет помогать тебе развиваться в этом даре. Каждый раз, когда Господь ставит тебя на какое-то служение, имея в виду, то Бог предусмотрел учителя или наставника, который должен помочь тебе быть эффективно и развиваться в этом служении. Все, что Бог доверяет нам, Он предусматривает людей, которые должны помочь нам развиваться в этом. Когда посмотрите в Библии, вы увидите, это подход у Бога распространяется на все. Поэтому даже сам Иисус, придя на землю, имел учителя. Кто он? Его отец. Поэтому апостолы, 11 апостолы, они были призваны Богом до их рождения на земле. И когда Иисус пришел, позвал их, Он не просто благословил и вдунул в них помазание. И они стали помазать: теперь идите. И они пошли и начали сокрушать города. Нет. Иисус держал их при себе. Для чего? Чтобы учить их. Поэтому первое послание апостола Иоанна, он говорит: слово, жизнь, которое мы слышали, которое мы рассматривали, которое мы осязали, это слово, это жизнь, мы и передаем вам, проповедуем, свидетельствуем. То есть мы не можем быть реализованы по максимуму в каком-то деле, какое бы дело нам не доверили, если в связи с этим мы не будем искать, чтобы Бог соединил нас с определенным человеком, который должен быть для нас учителем. Теперь, хорошо, когда учитель занимался или занимается
тем же делом, которым мы занимаемся. Но не всегда так. Иногда Бог берет человека, который вообще призван в другом призвании, но дает ему помазание, чтобы быть для нас учителем. Это то, что мы видим здесь. Потому что Сауль, он царь, а Самуил, пророк, это два разных служения. Но из-за того, что до Самуила не было помазанность царя, Бог решил, чтобы именно Самуил был учителем. Хорошо, давайте продолжим эту мысль. И потом вернемся к Самуилу. После того, как Самуил сокрушается, что Бог отверг Саула, Бог приходит к нему и говорит: что ты продолжаешь плакать о нем? Я выбрал другого. Иди в дом Исеев, там я предусмотрел себе царя. Тогда пророк приходит и пророческим образом помазывает кого? Давида. Помазывает Давида. И потом вы знаете это событие, эту историю, когда Давид уже приходит в дом и в лагерь царя Саула, и он там побеждает одного из сынов Инаковой, Голиафа, и потом он начинает сокрушать филистимляне. И вы знаете, когда появляется ревность в сердце царя, но Давид продолжает быть в смирении. И потом возникает война между Саулом и Давидом. Несколько лет Саул ищет убить Давида. И несколько лет, слушайте меня, пожалуйста, Саул помазан Богом в царя, Давид помазан Богом в царя. Бог перестал поддерживать помазание и статус Саула, и он поддерживает помазание и статус Давида. Но на троне находится Саул. Не всегда тот, кто на трон, тот, кто действует наяву, не всегда за ним стоит Бог. Бог иногда уже поддерживает кого-то другого. Но на троне остается Саул. И продолжает убивать или искать убивать Давида. Но я не об этом хочу сказать. Кто помазал Саула? Самуил. Кто помазал Давида? Самуил. Итак, Давид продолжает прятаться, убегать, извиняться перед Саулом несколько лет. Однажды, когда война между этими царями была так ужасна, Давид понял, что он не выживет. Он устал. И он побежал к Самуилу. И спрятался во дворе у Самуила. И когда Саул и слуги его узнали, что он там, они пришли, чтобы поймать его и убить. Когда они пришли, Дух Божий, который курировал этот двор, сошел на них, и они начали, всю ночь они пророчествовали там с голым торсом. Потому что помазание, наказание пророческое было на них очень сильно. Слушайте, когда Давид убежал и спрятался во дворе у Самуила, который помазал его, и когда Саул пришел, чтобы искать его, дух пророческий, помазание Самуила начал ограждать его. А почему 7 лет назад, убегая от Саула, Давид не прятался у Самуила? Потому что он не знал. Он не знал, что тот, кто помазал тебя, он и есть твой учителем.
второе преимущество здесь. Когда мы знаем своего учителя, помазание учителя ограждает нас. Если Давид знал это, как только начались войны, преследование от старшего, он быстро бы бежал постоянно куда? Говорит, ты меня помазал. Я еще не на троне. Он всегда хочет бить меня. Я верю. Если Самуил сказал, Господь, что мне делать? Он сказал бы, скажи ему то и то и то. То есть Господь дал Самуилу помазать их и дал ему быть над ними учителями. Но Саул не знал, не понял это, Давид не знал это. Поэтому видим трудность в жизни Давида, как мне некоторые говорят. А Бог так предусмотрел, что Саул будет мучить Давида, но чтобы он был закаленный. Я так не думаю. Значит, Бог не такой злой, как вы думаете. Бог очень добрый. Я верю, что эта война, эта ревность могла закончиться в течение нескольких месяцев. Если Давид сообразил, что кто помазал меня, тот меня может подсказать, как жить. Он бы часто убегает от Самуила, бегал бы куда? К Самуилу, и там и жаловался. Ты же помазал меня от Господа, но старший хочет меня убить. Что мне делать? Я даю вам 99 гарант, что Самуил рассказывал бы ему, как ему быть. Эта война быстро бы закончилась. Мы не знаем, что бы стало с Саулом, но эта война закончилась бы быстро. Потому что тот, кто нас помазал, у него есть достаточно полномочий в духе, чтобы ограждать нас. Хорошо, давайте вернемся обратно. Мы знаем же также историю с Самуилом. Когда сестра Анна не могла иметь детей, а потом Бог вспомнил, так написано, да? Вспомнил Анне. Бог, то есть сестра Анна, вы помните, о ком я говорю? Я не буду читать, потому что вы Библию знаете, да? Потому что эта книга не отходит от уст ваших, правда? Или уже отошли давно? Иногда она от меня отходит, я тяну его обратно. Как звали маму Самуила? Сестра Анна не могла иметь детей. Приходили в храм, особенно когда муж приходил, чтобы приносить жертву Богу. Муж был очень правильный. И жена тоже, и жены тоже. Вот, но она приходила и всегда молилась, плакала, молилась, сокрушалась, чтобы Бог открыл утробы. Ничего не происходило. Однажды она дала обет. Если дашь мне сына, то есть ребенка, который будет мальчиком, я посвящу этого дитя тебе, чтобы служил. Господь услышал об этом, и священник что-то провозгласил. А потом дальше мы читаем. И Бог вспомнил об Анне. Слово «вспомнил», давай я чуть-чуть отвлекусь. Слово «вспомнил» это означает, подождите, если я тебя вспомнил, значит до этого что? Забыл. Значит, Бог может забывать. Скажи, как это? Бог всемогущий? Но в Библии написано. И не один раз это фигурирует там. Бог вспомнил об Анне. Значит, Бог может забывать. Здесь, когда мы изучаем этот вопрос, думаем, а почему, с каких пор Бог забыл об Анне, и что сделали так, что Бог вспомнил? Если мы что-то забыли, или о ком-то забыли, мы вспомним об этом, когда что-то произойдет. Или нас могут спросить. Или когда к нам могут принести заявление от секретаря, который валялся там. Или нам могут сказать, начальник, а вы помните, что вы планировали в этом году сделать то? Или сегодня сделать, да.
всегда вокруг президента есть те, кто напоминают. Вы скажете, ну они президенты, они царя, они земные, они могут забыть. А Бог, как его забывать? Бог забывает. Он помнит, но не помнит. То есть есть вещи, которые, в кавычках говоря, напоминают Бога о чем-то. Самое первое, что напоминает Бога о чем-то, это голос. Это голос жертвы. Это голос крови. Это голос слез. Вы меня услышали? Да. 3 вещи имеет голоса, чтобы напоминать Богу. Это голос жертвы. Это голос чего? Крови. Это голос слез. У слез есть голос, чтобы напоминать Богу о чем-то. Поэтому, когда Бог призвал Моисея, мы читаем то же самое. Он вспомнил о народе своем. Поэтому, когда мы читаем о Данииле, точно то же самое. То Бог сказал, что вы будете именно у Навуходоносора 70 лет. 70 лет проходит, Бог забыл. И вышел человек на сцену, который Даниил, который постами и молитвами, это были жертвы, которые напомнили Богу. И Бог сказал, хорошо, я начну это делать. Бог не забывает, но как бы забывает. Есть 3 вещи, которые напоминают Богу, если Бог о чем-то тебе обещал. Если Бог тебе пророчествовал, и это не исполняется, Бог забыл. Скажи, Григорий, ну что такое Бог забыл? Бог может забыть. Он на самом деле не забывает, но он забыл. Что значит он забыл? Он ждет, чтобы увидеть, насколько ты помнишь и насколько тебе это нужно. То есть он забывает по отношению к нашим отношениям к этим вещам. Потому что если меня пророчествовали, и проходит 2 месяца, я начал забывать об этом, я начал сомневаться, значит, то, что меня пророчествовали, не очень мне нужен. Если мне это нужно, я не буду забывать об этом. А если забуду, я буду делать то, чтобы меня напоминать. И я буду молиться об этом. Я буду всегда искать и ждать. Доколе Господи. Три вещи, которые имеют громкий голос, чтобы напоминать Богу о том, что Он обещал, или о том, что мы просили. Это голос жертвы, это голос слез, это голос чего еще? Крови. Поэтому кровь Авель говорит, напоминает Богу о том, что он однажды сказал: око за око. Меня убили, значит, он тоже должен умереть. Убиение, те, которые были убиты за Слово Божие и за Христа. В Откровении написано, они у подножия престола вопиют и говорят: доколе Господи. Это и кровь вопиет. Доколе Господи что? Вседержитель, не будешь мстить за нас. Бог вспоминает, говорит, а потом Он обновляет на них белые одежды и говорит: успокойтесь, потерпите. Он говорит: вы что? Я это никогда не говорю, потерпите, потому что я еще тяну время, но обязательно это сделаю. Видите, они напоминают. Потому что Бог это мститель. Но должны быть вещи, которые напоминают Его о мести. Слезы напоминает. Голос крови напоминает. Голос жертвы напоминает. Поэтому, одно еще, буду заканчивать здесь. Вернусь к нашим баранам. Поэтому мы читаем, когда Агар
Сара с мужем, с Авраамом выдворили Агар, да, с ребенком. Вот. Они по пути покушали, выпили, вода закончилась, а там Сахары. Там пустыня и ничего нет. Устали под солнцем, оставили ребенка там и пошли в другое место, начали плакать, ждать смерти. Там написано, что оставили ребенка, чтобы не увидеть, как ребенок умрет. Жалко стало. Потом ангел пришел. Что ангел сказал? Бог услышал голос ребенка. Ребенок не молился. Это она так сокрушалась. То есть ребенок плакал. Слезы, которые капали из ребенка, который вышел из утробы Авраама, Бог спустился. Слезы иногда может молиться громче, чем наши слова. Хорошо, возвращаемся. Итак, мы видим, что когда Бог призвал, когда сестра Анна в конце концов получила ребенка, Самуил, и посвятила этого дитя, и принесла в Дом Божий, и там в то время служил, главное служение нес кто? Первосвященник Или. И потом мы увидим, что однажды рядом с ковчегом этот ребенок спал себе вот, в длинной робе и слышит Самуил, Самуил. Он проснулся и побежал к кому? Почему он побежал к кому? К Или. Потому что он подумал и пришел сказал, ты меня позвал. Это значит, второй раз он услышал Самуил, Самуил. И проснулся, и побежал. Давайте я скажу вот то, о чем вы не думали. Это голос звучал точно, как голос Или. Если не звучало точно, как голос Или, мы бы с тобою, ребенок проснулся, и сказал, мама, я слышу какой-то голос, который меня зовет. Видите? Почему он так сказал? Потому что этот голос отличается от голоса мамины. А если ребенок прибегает и сразу говорит, что меня делать, что ты меня зовешь? Как это? Это значит, голос, который он слышал, точно похож на мамин голос. Но когда вы читаете, вы понимаете, мы понимаем, что служение первосвященника Или вместе с детьми его были уже испорчены. Они уже возбудили ярость гнева в сердце Бога, потому что дети грешили налево-направо, оскверняли дворы Бога, а отец ничего не делал, чтобы обуздывать их. И Бог даже уже пророчествовал, что через одного пророка, что худо будет, и то, и другое сделаю. Но как-то, когда Бог говорит впервые с маленьким Самуилом, Бог подражает голос Или. Бог может использовать кого угодно, даже мертвого священника. Бог может использовать кого угодно. Почему он так сделал? Потому что этим он указал, что если я буду говорить тебе напрямую, ты еще не научен, ты не знаешь, как даже вести себя, когда я говорю. Но есть человек, который рядом. Даже если он сейчас не очень в форме, но он как раз будет твоим учителем. Поэтому первый учитель Самуила, это был первосвященник Или. Это он подсказал ему, когда будет звать тебя, стань и скажи, раб твой слышит, говори Господи. Вот он дает ему стратегии, как отвечать этому голосу. Если он дает ему эту стратегию, это значит, он сам знал, как отвечать. Мы не можем учить кому-то делать укол, если мы никогда сами не делали уколы. Кто-то уже прошел этот путь. Может быть, сейчас он не в форме. Ты можешь искать его, что он был твоим учителем. Это он сказал ему, как ему ответить. Вы скажете, но если он с утробы матери, нареченный пророком, но при чем тут Или? Бог все равно начнет с ними говорить. Нет, не начнет.
Если он даже будет говорить, или ребенок будет пугаться, или он не сможет уметь отвечать, или он может перебивать Бога. Бог сказать, я что-то хочу тебе сказать, а ты кричишь, не буду. То есть, как бы Бог не призвали человека, у Бога есть свои пути и методы, чтобы работать с человеком. То, что мы призваны, это не значит, что мы будем слышать Бога во всякое время, по-любому, и призваны будем расти. Нет. Нет. Бог знает, что должен быть человек, который он делегирует быть нашим учителем, или который прошел путь подобно наш, чтобы он был наш учителем. Может быть, позже мы пойдем дальше, чем учителя. Но на какой-то старт, начало служения нам нужно будет, чтобы Бог дал нам учителя. Давид не знал об этом. Он бы не страдал так долго. Саул не знал об этом. Рука Божья бы не отошла от него. Кто-то мне сказал, но Бог убрал свою руку от Саула, потому что он выбрал Давида. Подождите, вы думаете, что Бог путается? Сначала он говорит, народ мой ищет царя, и он посмотрел и сказал, сын Киса, он подходит. Вот, иди. То есть, что Бог, когда он помазал, и тот согрешился сразу, и Бог сказал, все, я тебя отвергаю, зачем я только тебя помазал, я ошибся. Вообще я должен был выбирать Давида. Это наше рассуждение, Бог так не поступает. Это значит, что Давид должен был стать царем после Саула в свое время. Но в тот период времени, когда народ Божий нуждался в царя, Бог не видел Давида. Он видел. Ну, конечно, написано, что Бог видел и выбрал его. Бог не ошибается в выборе. Но то, что нас выбрали, это значит, что все будет происходить само собой хорошо. Нет. Да, нас выбрали, помазали, дали много даров, но мы можем промахнуться даже через 2 дня. Не потому, что Бог ошибся. Вот тут бывают скандальные рассуждения. Вот, наверное, он не по воле Божьей. Наверное, это не его призывание. Подождите. Быть херувимом, осеняющий в саду Божьем. Люцифер. Как вы думаете, Бог ошибся? Нет. Большинство из детей Божьих. Те дары, которые вы думаете иметь, они у вас есть. Те служения, которые вам кажется, к чему вы призваны. И те служения, которые вы уже занимаетесь. Хотя кажется, что ты ничего не движется. Это твое служение. Дело в другом. Нужен учитель, который будет помогать тебе развиваться. Ты можешь иметь 100 даров. Твой учитель может только иметь 2 дара. Но на определенное время Бог скажет, именно он должен помочь тебе. Чтобы после этого твои дары начали раскрываться. Промах. Верующие христиане здесь. Мы не любим ходить путями смирения, чтобы у кого-то учиться. Мы сами с усами. Мы не любим. А если и учимся, то мы делаем так быстро, что услышали 3 проповеди, мы уже стали гигантами. Конечно. Я сейчас прошу другое местописание. Я верю, что если первосвященник Или так быстро не умер, Бог не допустил это, я верю, развиваясь в Доме Божьем, каждый раз, когда Самуил слышал Бога, он бы приходил, чтобы советоваться с Или. Он бы не сказал, я с утробой матери помазан, а ты тут с детьми своими даже не можешь разбираться. Да, как меня советоваться у этого священника, который свои собственные дети не может обуздывать? Нет, наверное, Бог ошибся, когда он выбрал его. И эти дети вообще не кудеши, наверное, они одержимы. Нет, я не буду с ними советоваться. Я сам, я же Бога слышу напрямую. Вот это наше рассуждение. Скажи ученик. Скажи учитель. Самое возвышенное именно звание в христианстве и во Христе – это ученик.
Я повторю это. Самое возвышенное, мощное звание во Христе, как христиане, это ученик. А в этой теме я могу поговорить несколько служений. Я чуть-чуть делюсь с вами. Это ученик. Именно ученик и ученичество открывает дверь для того, чтобы могли укорениться, как Самуил сказал. Если ты дождался, я бы учил тебя дальше. И Бог укоренил бы твое царство. То есть укоренение царства не зависит только от Бога. Укоренение того, что Бог дал тебе, утвердить его твое призвание и твои дары, зависит от Бога, но на самом деле зависит от учителя, который будет тебя учить. По мере того, как учитель будет успешно тебя учить, по мере того, как ты будешь прилежным учеником, по этой мере Бог будет утверждать именно то, что Он дал тебе. Вы знаете, что апостол Павел имел учителей? Ну хорошо. Некоторые откровения Бог учил его отдельно. Поэтому он говорит, я от самого Господа. Но вы не увидите, что после того, как по пути в Дамаске Бог ослепил его, и потом Бог заговорил с ним, и потом он прозрел, и он пошел в город, начал проповедовать и совершать чудеса. Нету такого. Сначала пришел к нему кто? Анания. Анания сказал, брат Павел, я пришел к тебе от Иисуса, который встретился с тобой на пути, чтобы научить тебя, что делать. Потому что молитва, он молится, Господи, научи меня, что мне делать. Первый, кто пришел, Бог сказал, Анания, я там кого-то нашел, давай, иди туда. А он нас арестовывает, не бойся теперь. Он будет... И Иисус рассказал Анания то, что он и рассказал Павле. Он сказал, он будет моим свидетелем, но он будет страдать за имя мое, чтобы знать, как убивать людей за меня. Иди туда, теперь он молится. Это он, значит, Павел там молится. И он приходит. 3 дня молился в посте. Но это вынужденный пост. Он сказал, брат Павел. Бог научил его назвать его братом. И Анания открыли служение Павла. Глаза открылись. Это уже глаза духа были открыты. И потом он повелел ему, дал ему направление креститься. И после этого вы читаете, он находился в церкви. В домашней церкви были пророки и учители. Он находился там. Именно в этом духе он учился, как правильно проповедовать о Христе. А потом он уединился, чтобы искать Господа наедине. И Бог дал ему дополнительное откровение, о котором часто будем говорить, я от самого Господа слышал. Видите? Но до этого он учился в церкви. Он видел, как другие пророки пророчествуют. Он учился. Он видел, как другие учители учат. И он оттуда взял этот опыт. И поэтому, когда он вышел, он начал учить. Что бы Бог нам не давал, мы не можем состояться без учителя. Но если нет учителя, конечно, мы можем как-то состояться, но слабо и не очень. Есть определенные отношения, которые должны быть между учеником и учителем. Эти отношения мы видим у Иисуса. Ученик, учитель. Ученик, учитель. Эти отношения мы не увидели у Саула с Самуилом или у Самуила с Давидом. Эти отношения мы видим у Моисея с Иисусом Навин. Когда мы читаем Моисея, или когда мы читаем эти книги, где Бог использует Моисея,
Мы часто видим, что Моисей куда-то идет. То идет на гору, то спускается с горы, то разбивает скрижали, то везде по умолчанию сидит Иисус Навин. Когда он пошел, чтобы 40 дней побыть на горе, он не планировал. Они шли вместе. Он остался у подножия горы, потому что Бог сказал, ты один сходи. Так что он видел, он осязал, это единственный, кто знал, где похоронен Моисей. И Бог сказал, никому ни слова. Того, что он видел, того, что он слышал, того, что он осязал, то и он начал творить. Давайте откроем еще одно местописание. 4 царство. Давайте я почувствую некоторые мысли здесь. Какие-то вопросы, да? Как мне найти учителя? Надо молиться за это. Надо молиться за это. В Новом Завете, я вернусь к этому слову Божьему. В Новом Завете на самом деле Бог предусмотрел учителя в лице пастора. Но если это точно так, тогда не было бы рядом с пастырами еще 4 служения. Апостолы, пророки, евангелисты, учители. Если именно учитель должен быть пастырем всегда, почему тогда наряду с пастырем опять возникает другой дар служения, пятигранная это самое, мозаика. Учитель. Это значит, что не всегда пастырь может быть учителем, не всегда евангелист может быть учителем. Что же делать? Подождите. По сути, в пятигранном служении, каждый, кто находится в своем призвании, он должен стать учителем. Подождите, это очень просто. Если я умею водить машину, и годы я это делаю, могу ли я кого-то научить или подсказать, как ему вести? Да. Конечно. Но наряду со мною есть другие люди, которые открыли школы, и они там учат вождение. Видите? Они тоже водители, но у них есть специальность учить. Если я знаю еще один язык, я буду слышать, как человек говорит на этом языке, но плохо. Могу ли я ему подсказывать? Да, потому что я знаю этот язык. Если сейчас моя сестра начнет говорить по-французски, я могу ей подсказать, я могу ей учить. Но наряду со мною есть люди, которые они не просто знают французский язык, но они являются преподавателями именно французского языка. Видите? Так что эти учители, они рассматриваются отдельно, но на самом деле каждый, кто действует в своем призвании, в своем даре, он должен достигать высокого уровня мастерства в своем деле, что последок он мог учить других. Поэтому, вы заметили, я сказал в начале, взяли листок, разделили пополам и написали, чему я научился все эти годы. Насколько конкретно я умею это притворять в реальность жизни? Могу ли я это другим научить? Теперь вы поняли, о чем я говорил? Если мы не можем чему-то учить другого человека, значит, мы не мастер в этом деле. Это значит, нам самим надо продолжать учиться. Нам кажется, что мы усвоили эту сферу. Нет, это так кажется. Давайте откроем 4 царство, 2 главу, которую вы знаете. Когда Илья и Елисей шли вместе, Илья сказал Елисею: проси, что мне делать тебе, прежде нежели я буду взят от тебя. И Елисей сказал: дух, который в тебе, пусть будет на мне вдвойне. Он сказал:
трудного ты просишь. Но если увидишь, как я буду взять от тебя, то будет тебе так. А если не увидишь, не будет. И вы знаете, что произошло дальше. Когда Елисей смотрел и кричал: «Отец мой, отец мой, отец мой». Много имею сказать здесь. И потом он поднял Милет, который упал от старшего. И вернулся по той же дороге, по которой они шли, и стал опять перед рекой Иордан. Он взял Милет и ударили по воде, и сказали: «Где Господь, Бог Или, тот самый?» И вода расступилась туда-сюда. И он прошел. И люди, которые были на том береге реки, посмотрели на него и сказали: дух Или теперь почует на Елисея. Стремление развития отношения между учителем с учеником нацелено на то, чтобы они стали как отец или мама с сыном. Ученик и учитель есть определенный уровень. Но потом, когда они приходят на следующий уровень, они становятся не только ученик с учеником, учителем, но становится отец с сыном. Или, неважно, отец или мама. Мы в нашей лексиконе называется духовная мама или духовный отец. Духовный сын или духовная дочь. Слушайте, знаете, мы как родители физически, мы не только утверждаемся, что мы родители над детьми, но наши родительские обязанности также связаны с тем, что мы делали что с детьми? Учили их. Правда? Мы знаем, как Илья и Елисей, когда Бог сказал Илью, что я выбрал Елисея вместо тебя, и он позвал его, своим жестом, и тот прилепился к нему и жил рядом с ним. Он видел, как Илья живет и как он служит. Он слышал, что Елисей говорил, что Илья говорил. То есть Елисей видел, слышал все это. Он видел, как стал рядом, ударили мантию по воде. И вода открылась туда-сюда. Он, наверное, был в шоке. Вау, это что-то? Это, я сплю, это на самом деле. Они проходят. То есть он привык видеть его. Он привык слышать его. Когда он моет руки, тот прибегает и выливает воду, чтобы мыть руки. Все это время он учится слышать, он учится видеть, смотреть, и он учится принимать участие в его жизни. То главное участие, которое он принимал, это каждое утро он приносит воду и выливает. И он мыл руки. Каждый там дело, когда он, руки хочу мыть, господин, приносили мы, и он мыл руки. Вот это очень активно участие он принимал в этом. Позже цари будут узнавать его, говоря так. Иосафат говорит: нету ли здесь еще пророка Божьего? Говорит: есть у нас тут еще один. Он, тот, кто поливал воду, подавал воду, чтобы Илья мыл руки. Иосафат сказал: значит, у него слово Господне. Это написано в Библии. Он спросил: у него слово Господне? Значит, у него слово Господне. Как мыть руки
поливать воду, связывая Слово Господне. Аллилуйя. Смотрите. Итак, мы читаем, что они шли вместе. Они шли вместе. Понимаете? Есть такие учения, разговоры, рассуждения о том, что помазание дорого стоит. Правда, да? Надо платить цену за помазание. Надо платить цену за веру. Это все правильно. Но я заметил в Писании, что во всем этом самая дорогая вещь – это ученичество. Ученичество стоит дорого. И не зря именно в притче написано: всем имением твоим приобретать что? Знание. Ученичество стоит дорого. У тебя может быть помазание, ты даже можешь на это не обращать внимания. Если ты научишься, когда ты начнешь делать то, что тебе учили, с помазанием начнешь следовать за этим. Поэтому мы видим, что этот человек был призван. Но он должен был рядом с человеком, который будет учить его. Учиться, что он учился. Он видел, смотрел. Ученик должен уметь смотреть, что делает учителем. Он учился слышать. Ученик должен уметь слышать, что говорит учителем. Поэтому вы видите, даже посреди 12 учеников Иисуса, там выделяется один. Потому что он умел видеть и учился уметь слышать. Это Петр. И он его поставил основание общины. Он умел, учился уметь слышать и учился уметь видеть. Поэтому видите, как Петр реагирует часто. Когда Иисус учит, когда вы молитесь, когда вы собираетесь вместе, вы должны соглашаться. Где двое или трое. Как только он закончит, Петр что говорит? А сколько раз меня прощает моего брата? Видите? Никто не сообразил так спросить. Все я бы спросил дальше о молитвах. А он подошел к этому, потому что он слышал внимательно, что он говорит об единстве, а мы часто ссоримся. Сразу, видите? Это тот. Когда все говорят: кто идет по воде? Наверное, это привидение. Петр смотрит. Иисус говорит: это я. Все продолжают паниковать. Он посмотрит и скажет: ну хорошо, если это ты, видите, он реагирует по-другому. Он умеет видеть, поэтому он является истинным учеником. Поэтому именно на него Иисус надеялся. Поэтому даже когда сатана приходит к Богу и просит рассеять их как пшеницу, Иисус говорит: я молился о ком? О тебе, Петр. Вау, почему не о всех? Обо всех молился, но он больше молился о Петре. Почему? Потому что Петр умеет видеть, умеет слышать. Это дорого стоит. Я имею в виду не деньгами. Надо учиться. Поэтому, вы заметите, я часто молюсь об этом: о Господь, сделай уши нашего сердца слышащим. Иисус сказал: у кого есть глаза, чтобы видеть, пусть. У кого есть уши, чтобы слышать, он говорит об учениках. То, что мы можем сделать в будущем, высоты, которые мы достигнем, зависит. Настолько мы были видящими и слышащими учениками. У пророка Илия были школы пророков, тысячные, сотни. Но когда Бог видит, что рано или поздно он как человек тоже уйдет с земли, кто-то должен прожить это служение. Он из тех, которые были в этой школе, никого не избрал. Скажу вам почему. В Библии написано, но пророческое помазание я чуть-чуть что-то. Эти ученики, две вещи они не сделали. Или две вещи, которые Бог не увидел в их сердце как основание. То есть они не стремились к тому, чтобы уметь слышать и видеть и смотреть то, что говорит и делает учитель. И второй. Они не имели тенденции внутри развивать отношения, что в конце концов он стал их духовным отцом. Это две вещи. Вот это определили все.
А как это узнать? Мы с тобой так не знаем. Бог взвешивает сердце, Он не видит это. Поэтому Он посмотрел, все говорят, не пойдет. Они хорошие, но дальше не пойдут. Он посмотрел вне общения пророческие. Он увидел, кого-то сказали, у этого есть. Поэтому, когда Елисей был призван, вы заметите, он прилепился к Илью. И поэтому, когда он говорит, что мне сделать, останься здесь, ибо Господь, слушайте, они переходят из Галгала куда? В Вифиль. И пророчески с ним вышли, сказали, ой, царь живи. Потом приходит и говорит, Елисей, брат, а ты знаешь, что сегодня... То есть они тоже имели откровение, они не шутят, они пророки. Они знали, не он имеет сказать. Они знали, во время молитвы Господь сказал, завтра я заберу. Пришли и сказали, Елисей, ты знаешь, что Господь забирает. Мы имеем откровение, что наш старший Господь заберет. Он говорит, Елисей говорит, да, я тоже знаю. Елисей тоже знает это, но это не его цель. Просто знать вещи. Если ты призван в пророчестве, если имеешь дары пророческие, не важно в какой форме, цель, главная цель, не в том, что ты пророчествовал. Главная цель в том, чтобы ты учился. Елисей сказал, я тоже это знаю, как вы. То есть в этом плане они одинаковы. Слушайте, когда он уходит из Вифиля в следующий город, Бог посылает меня в Иерихон. Кто идет с ним? Елисей. А почему другие ученики идут? Не сопровождают. Они же знают, что Бог скоро заберет. Почему ни один из них не говорит, Бог заберет, и он сейчас пришел, чтобы как бы распрощаться? Нет, надо идти с старшим, чтобы увидеть, как это произойдет. Вообще, может быть, что-то, может, последняя молитва, он за нас помолится. Никто не сообразили так. Люди разные. Много из нас призваны на служение. Я вас не люблю. Но из-за того, что наше сердце не сообразительное, мы или даже не входим в служение, а или входим, останавливаемся сразу у начала. Вы можете забыть все, что я говорил, запомните. Две вещи Бог увидел в Елисее, которые увидел во всех несколько тысяч пророков, которые были именно в школе. Или это что? Первое. Они не имели потенциал и не стремились к тому, чтобы правильно и хорошо видеть, что делает Илья, и правильно и хорошо слышать, что он говорит. Поэтому, когда он говорит, останься здесь, Бог говорит, хорошо, до свидания. А Елисей сказал, нет. Что ты меня специально оставляешь? Видишь, он чувствует другое. Слушай, слышать и слышать это разные вещи. Один слышит, он понимает мысли. А другой слышит, он что-то чует именно в это, то, что он слышит. Конечно. Он не может объяснить это, но он чувствует, что нет. Как будто бы старше что-то от меня прячет. Почему он сразу хочет меня оставить? Останься здесь, потому что Бог ведет. Что-то тут не то. Что-то тут не то. Он в тайне хочет выйти от меня, что ли? То есть он преследует его. Он, молодой человек, вообще, что тебе надо? Он говорит, да я просто хочу быть с тобой. Он умел слышать. Петр был точно таким же. Петр был точно таким же. Он умел слышать и умел видеть то, что делает и говорит учитель. Поэтому учитель может иметь... Иисус имел очень много учеников. Сдали экзамен только один Петр. А наряду с ним присоединились еще 10. И наряду с 10 присоединились еще 110, которые были в день Пятидесятницы в горнице. Но лидер был Петр. Почему? Он умел слышать и умел видеть все, что делал
и говорил Иисус. Поэтому вы видите во всей Библии, он быстрее всех реагирует и задает ему очень коварные вопросы. Потому что он чувствует, когда Иисус что-то говорит, а что он делает акцент, где 2 или 3, тут что-то не то. Он говорит, а если мы поссорились, как нам быть? Видите? То есть он ухватил учение молитвы, но он понял, что если просто слепо, глупо начать делать то, что Иисус говорит, никогда у нас не сработает. Почему? А мы часто ссоримся. Никто не задал этот вопрос, кроме него. Конечно. Конечно. И вы видите, когда он идет по воде, это он говорит. Это он говорит, если это ты, повели меня идти по воде. Это единственный, кто говорит об этом. Мне все равно, что он утонул, это вопрос веры, потому что он растет. Это не проблема. Но то, что он закрикнул, если это ты, повели меня. То есть тенденция к тому, чтобы становиться как он. Чтобы делать как то, что он делает. Он не видит в себе силы, он знает, что у него нету. Но он говорит, если это ты, скажи. Я могу видеть много чего именно в Евангелии, именно связано с этим. Именно Петр. Когда Иисус вызывает рыбы, а всю ночь они ничего не поймали, а потом утром это он говорит, это он говорит. Потом сказали кинуть, когда кинули и поймали много рыб, кто из них все реагировал? Петр. Он что сделал? Он упал и наконец сказал, грешный я человек, пожалуйста, выйди из моей лодки. Видите, как он видит, что это человек, если он может собирать рыбу сразу под моими сетями, он непростой. Скорее всего, он от Бога, и поскольку он от Бога, он святой, а я-то не такой. Нет, если буду с ним, я не смогу. Выйди из моей лодки, пожалуйста. Иисус что сказал? Я сделаю вас, видите, и из-за него он начал говорить такие вещи. Некоторые вещи, которые видите, когда Иисус провозглашал, потому что Петр спрашивал. Потому что он был истинным учеником. Поэтому, моля за других, когда сказал, что сатана просил рассыпать вас как пшеницу, он сказал, я помолюсь за вас. Он сделал акцент, я молюсь за тебя, Петр. Потому что, когда ты вернешься, постарайся, чтобы укрепить своих братьев. То есть Петр из-за того, что умел видеть, умел слышать, он взял лидерское положение. Лидерское положение зависит, насколько ты учишься. Елисей, все пророки остаются. Он говорит, куда ты, туда и я не оставлю тебя. На самом деле, в сердце своем у него было совершенно другое отношение к нему. Уже вышли с отношения ученика и учителя на отношения, вы никогда не будете читать, чтобы Илья звал Елисей сыном. Никогда. И чтобы намеками он говорил ему, чтобы ты должен стать сыном. Никогда. Это он сам своей сообразительностью решил внутри себя сделать Илью кого? Отцом. И только в конце он говорит об этом. Отец мой, отец мой, отец мой. И он заговорил об этом, когда Илья уже, я думаю, что даже физически он не услышал об этом. Сердце ученика. Сердце ученика. Сердце ученика. Если наше сердце правильное, Бог найдет для нас учителей. Но что часто происходит с нами? Мы учились 2 азбука. Мы пошли уже показать, какие мы крутые. Мы учились у кого-то, и тот дал в чем-то промах, отвернулись, потому что он грешник. Мы думали, что он святой, на самом деле нет. Мы учились чего-то еще. Чуть-чуть. И уже возгордились. Сердце другое. Ученичество стоит дорого. Дороже, чем помазание. Помазание следует за знание. Когда ты умеешь изгонять беса, помазание изгнание выйдет. Когда ты умеешь, как высвобождать помазание, помазание повинуется твое умение.
если ты не умеешь, ты имеешь помазание, ты будешь что-то делать, помазание не будет двигаться. Потому что помазание и вера связаны со знанием. А знание мы приобретаем у учителей, которые учат нас чему-то. И тут есть сердце, которое любит учиться. Прилежность в учении. Что квалифицирует нас или уровень, который мы достигаем в дарах, призвании и в чем-то еще. Это насколько мы прилежно учились в этой сфере. Ученики учились прилежно у Иисуса, как изгонять бесов. Читайте, что было дальше. Петр даже просто, он был самый прилежный ученик. Поэтому он достиг такого масштаба, больше, чем у самого Иисуса. Он проходит, что происходило? Бесы уходили. Иисус сказал, если вы будете моими учениками, вы сможете идти дальше, чем я. И это произошло у него. Когда Иисус проходил, бесы кричали, и они ждали, пока он и изгонит их. Но у Петра круче, он просто проходит, бесы уходят. То есть тот уровень, который мы достигаем, это зависит, насколько мы были прилежными в ученичестве. У тебя есть дары. Я молюсь, чтобы Бог дал тебе сердце, которое любит учиться. И пусть в это сердце будет прилежность к учебе, пусть это сердце будет иметь глаза, которые видят того, что делает учитель, уши, которые слышат. Аллилуйя. Пусть Господь сделает твои глаза видящие, уши зрячим, уши слышащим. Пусть Господь даст тебе сердце, которое прилежно в учебе. Не спеши что-то притворять в жизнь, если ты недостаточно научился. Не спеши что-то притворять в жизнь, если ты недостаточно учился. И ты можешь знать, что теперь ты знаешь. Слушай меня, пожалуйста. Ты можешь знать, насколько ты научен, чтобы пророчествовать. Ты можешь знать. Ты можешь знать, что тебя учили, какую информацию растворили в твоем духе, в твоем сердце, и на основании этого ты знаешь, что до определенного уровня я могу пророчествовать. Ты можешь знать. Поэтому, когда тебе позовут, иди пророчествовать на мной, когда ты стоишь там, понимаете, мы говорим, должен просто быть вера. Когда будет вера, шатарабаба, и ты будешь пророчествовать. Нет. Нет. Знания, которые тебе научили в сфере пророчества, когда ты стоишь перед людьми, именно это знание ты помнишь, это знание ты возвращаешь внутри себя, и когда на основе этого знания ты действуешь, ты начал пророчествовать. Я это делаю. У меня немного знаний в пророчестве, потому что у меня не было учителя в этом. Но то знание, которое я поймал недавно, я это делаю. И поскольку это работает, это будет работать, если кто-то прилагает свое сердце, будет учеником. Я говорю, я порой подхожу к человеку, беру за руку. Я обеспечиваю что? Контакты. И порой я вижу, что мой брат или моя сестра подходит, иди послужи. Подходит и стоит и думает. Я подхожу, беру его руки или ее руки и соединяю. Правда? Что я делаю? Потому что я знаю, это сработает. То есть служение в духе – это такая же математика по плоти. Вера работает через знание. Ты можешь сказать, Бог сказал, что мы можем изгонять бесов. Аминь. Я во Христе, во Христе. Имя Иисуса имеет силу. Хорошо. Во имя Иисуса демоны уйдут. Они начнут будут смеяться, они не уйдут. Ты не научен. Ты должен прийти там, где учат. Учеба, учение о бесов и об изгонении их. Когда ты усвоил это, ты можешь шатарабаб. И когда ты приходишь, и ты возвращаешь, человек, тут есть, и ты вспоминаешь, как твой учитель это делал. Это демон, потому что ты начал действовать по определенным знаниям. Именно действие по определенным знаниям и высвобождает веру и помазание. Аминь? Конечно. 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 Ты не можешь сделать как-нибудь. Нет. Все, что делали апостолы, они верили у Иисуса. Алло? Да. Да, потом они, конечно, пошли дальше через пробуждение, было там очень сильно. Но основание, они верили у Иисуса. Все, что делал Елисей, он видел это у кого? У Или.
Когда он вернулся, река опять закрылась. Что он сделал? Давайте я скажу вам более сильную вещь. Ну, вообще-то я не только вам говорю, я некоторые имею в виду. Я верю, что эти учения, если мы сохраним, кому-то в грядущее поколение поможет. То, что я вам говорю, некоторые вещи, это то, что вы видите в YouTube, мужи Божьи апеллируют через то, что я вам говорю. Вы недалеко от них. Не хватает только знания. Не хватает только знания. Не хватает только знания. Поэтому Иисус никогда не укорял учеников в недостатке даров или в недостатке силы. Нет. Он укорял их в недостатке веры, которая приходит от слушания, знания. Все. Не хватает только знания. Не хватает только знания. И он это видит. Поэтому как он ударили по воде. Почему не начали молиться? Он видел, как то делал. Он ударил по воде. Но когда он ударил по воде, у него было сомнение, сработает у меня или нет. Что он сделал? Он крикнул. Что он сказал? Где Бог че? Подождите. Почему он не сказал, где мой Бог? Мы тоже не знаем, да? Да, наверное, сомневался. Или что еще? Да. Но когда он ударил, он сказал, где Бог? Вы сегодня видели где-то, чтобы человек молился за кого-то, решение вопроса, не получается, потом вернулся и сказал, где Бог моего Отца Духа? Во имя Иисуса. Вы слышите такие молитвы? Нет. Вот оттуда и промах. Он ударил и сказал, где Бог Или? Как только закончил, вода повиновалась помазанию Или и Бог Или. Когда он прошел, только тогда он понял, что что-то пришло на него. И он изменился. То есть не он открыл это море, это Иордан. Бог Или. Что такое Бог Или? Аллилуйя. Домашнее задание. Что такое Бог Или? Почему мы это никогда не слышим? Ты не можешь сказать, где Бог Александра моего отца, если он эти вещи не делал. Оно не сработает. Ты не можешь сказать, где Бог Александра моего духовного отца. Это не сработает, если в сердце своем ты действительно не почитал его как отца. А это уже другая тема. Ты не можешь сказать, где Бог Александра моего духовного отца или моего учителя, если ты не учился прилежно у него как учитель.